Господи, тишина. Коленька, пожалуйста, к микрофону подойди поближе. Да. Тебя слышно, все нормально? Слышу нормально. Внимание всем. На Бойком месте. Номер первый. Запрягай. Пожалуйста, начали. Полно детина насиделися, напились, воду да наелися, языками чай начесались, а наплясались, да напелися. Ну-ка, детинушка, лихой ездок, не гляди, что тонок молодой ледок. Полынья черна, студена река, все равно езжай, кони ждут ездока. Все равно запрягай, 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 запрягай! Тень-то, тень-то выколи глаз, свистит в ушах, свистит беда. Эх, понесло-то, родимые, нас, куда ленчим, летим, куда? Родина, логово, борода, село, ни огонька на всей Руси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Долго детина снаряжал коней, а запрёг коней, так езжай по ней, по родной Руси. Езжай, не трусь, поспешай, не трусь, хоть во мраке Русь. В раз не добраться до могучих гор, то все топь трясина, то дремучий бор. Где широк простор, там страшней гульба, то великий пир, то погибель. Все равно погоняй, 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 погоняй! Темень-то, темень-то выколи глаз, свистит в ушах, свистит беда. Эх, понесло-то, родимые, нас, куда лечим, летим, куда? Родина, логово, бордо, село, огонька на всей Руси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Добрый день. Поехали. Мирона! Сестрица, Аннушка!
А, черт, не дозавязся. Ну где вы там позабились? Какой ты, Ермолаевич? Ты ж хозяйка. Туда сунься, затем погляди. Я же за всякой малостью сама. Хозяйка. Грошовое твое хозяйство. Ну-к. А тут сотни летят. Петр Мартыныч едет. Встречайте гостя. Ах ты, Господи. Петенька. Хозяин, слышите, я приехал. Шампанское. Вон, Петр Мартынович, вторые сутки, шампанское да шампанское. Пора передохнуть уже. Вопрос передо мной. Извольте беспокоиться, позвольте ножку. Ты что, губу надула? Даром кормлю. А ну марш гостя встречать. Ну, Петр Мартынович, соберитесь, ей-богу. Ермолаевич, подзови, я сейчас. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Стало быть, мы нехороши? Неужто хорош? Кто ж тебе это сказал? Ты не верь. Обманули тебя. Анна. Это кто же ты такая? Кто такая? Кто такая? Это кто ж тебе позволит не уважить мужика? Ежели ты у нас принцесса, говорю, мерси. Мы в принцессах на Руси не разбираемся. Отстань от меня. Ах ты. Семён. А, упались, тут да. Принимаешь. Ох ты, Лебонь, учились. Сейчас мы все ухнем, высидим. Полно, Петя, полно. Ты уж не дуришь. Пойди усни, голубчик. Пойди отдохни. А проспишься, так мы тебе все в твое уважение. Петр Мартынович, пойдемте спать. Целые сутки не спали. Мне проспись что-нибудь. Ты сосни, пойди. А проспишься, захочешь посуду бить, я тебе приготовлю. У нас есть такая. Отпряг? Отпряг. Стало быть, выпить пришел. Да стаканчики надо бы поднести. А чего ж не поднести? Пей на здоровье. В дороге, что ли, растрясло? Купца-то вон как развезло. В дороге-то не тряска, все хмель да бабья ласка. А что? А что? Вино рекой. Да чтобы бабы под рукой. Известно, балагуры, а бабы и не дуры. И где же он так? Известно где. Все там в Покровской слободе. Гульнул купец на воле. Рублев на сто поболе. Рублев на сто. Рублев на сто. А может и поболе. Бумажки, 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 бумажки. Гляди, однако же какой. Так говоришь, вино рекой. Известно, балагуры, а бабы и не дуры. У
уж развезло, так развезло. Да уж по первое число. Уж развезло, так развезло. Да уж по первое число. Купцы меня спрашивают, где кормить будешь? Или как где? Известное дело где? На Бойком месте, в Укол Ермолаевича. Спасибо, что не забываешь. Что спасибо? Мы ведь тоже ласку помним. А ты бы меня 2 гривенечком осеребрил бы? Из каких доходов? Еще твои купцы-то у меня ничего не прожили. Вот погоди, по доходу глядя, тебя не забуду. Пойду до конного двора, коней выкармливать пора. А ты не больно-то спеши, корми степенно от души. Да мы спешить не мастера, коней выкармливать пора. А ты не больно-то спеши. Да мы спешить не мастера. Дети у нас вино рекой, и бабы тоже под рукой. Коней выкармливать пора. Так ты не больно-то спеши, тогда и будут барыши. Да мы спешить не мастера. Бумажки, бумажки. Бумажки, бумажки. Мироновна, да где же ты, елки зеленые? Тише ты. Вот сюда. Никак уснул. Уснул. Слышь, Евгения, ты поласкай. Ой, Ермолаевич, мне уж повесничать-то не больно, по сердцу. Я с гостями балагурить не способная, я хальничать не согласная. Я ведь все-таки какая-то особая, я покорная, я подвластная, нам ухаживание ихнее не можно. Нам не можное, мне не нужное. Ведь не девка я гуливая, острожная. Я стыдливая, я замужняя. То повестничай с гостями, то балясничай. Я для этого непригодная. Лишь любезному супругу я подвластна чай. Уж такая я несвободная. Мужняя жена век верна. Мужняя жена очень начесна. Ай, ай, ишь лиса прикидывается. Ай, ай, знаю я тебя. Ты лучше слушай меня. Не путем из приказчиков по кроскам 100 рублей пропили. А что бабам роздали, так и числа нет. Ой, что ты? Ты неужто вправду? Тут и оно. Ой. Медведь. Что ж, долго ты наших гостей обижать будешь? Никого я не обижаю. А что всякий пьяница ко мне лезет, так я этого терпеть не могу. Ой, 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 ты не можешь. А мне, стало быть, ничего? Погоди, еще не барыня. Да и будешь ли? А теперь такая же мещанка, как и я. Не такая же. У меня стыд есть, ой, а у тебя нет. Ой, ой, кому он здесь нужен, твой стыд-то? Мне он нужен. Ха. Скажите, пожалуйста. Эка порода проклятая, ладана вас нет. Да вот сестрица твоя все барыню из себя корчит. От хороших людей нос воротит. А кому сама льнет, те на нее смотреть-то не хотят. Да никому и не льну. Да все видят, как ты на Павлина Политовича виснешь. Да он-то тебя знать не хочет. Доставьте вы меня! Ой. И то верно. Оставила ты ее. А что я?
Что я? А то. Капитан-исправник, прибыли. Принесла нелегкая. Поди, скажи, нездоров, мол. Ну, с похмелья мается. Ага. Тебе. Жизни я теперь не рада. Отпусти меня, братец, домой. Ничего мне не любо, не дорого. Босо голо пойду по Руси с нищенской сумой. Только б душеньку мне вызволить из морока. Чем не угодили? Кормим, поем. Никогда я не ведала зла, как жила в отчим доме с родителями. Как в дом твой вошла, как земля матушку взяла, так и встретилась я с горькою судьбиною. Парень добрый, тароватый, деньги тратил, не считал. На гитаре тебе бренькал, речи нежные шептал. Так как же это сталось, да как же это сталось, что любови не осталось? Не иначе, как наговорили ему на меня. Вся та жизнь у меня отнята, ничего мне не сладко, не масляно. Отпусти ты меня, все равно я уже не та, погубила меня злобная напраслина. Навсегда погубила напраслина. Нет у меня ответа, нет. Кому был нужен злой навет? Но это было, и тьмой закрыло белый свет. Так как же это сталось, а так как же это сталось, что любови не осталось? Нет у меня ответа, нет, кому был нужен злой навет. Нет у меня ответа, нет, кому был нужен злой навет. Какой навет? Какая напраслина? Наговаривать-то некому. Ничего я не знаю. Точно свое счастье во сне видел. Ведь хотел же Павлин Ипполитович меня замуж взять, а теперь бросает. Замуж? Не больно ли много? А что же ему меня не взять, коль я ему нравлюсь? Ведь я же его не просила, он сам этого хотел. По мне хоть бы в работницу взял. Да я собаке его завидовала, что она завсегда с ним. Так нет же, захотели нас разлучить. Уж такой-то шутник. Измял все право. И что это такое, Ермолаевич? С кем не поиграю, все это у меня постыло. Разговаривают тут, слышали? Постыло, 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 постыло. Ну ладно, будет толковать-то. Не пристало мне замужней женщине. Разговаривает тут, уж слышали. Я завсегда себя помню. И что такое муж? Ну и ладно, будет толковать-то. Мужня я жена, век верна. Мужня я жена, очень начесана. Гляди, ишь змея выкручивается. Ой, ой, знаю я тебя. Павлин Ипполитович, приехали. Павлин Ипполитович, приехали. Ах, батюшки, вот не ждали-то. Поди высаживай, да поспевай давай. Ах, батюшки, вот не ждали-то. Высаживай, поди, да на порог веди. Ах, господи, да он продрог, поди. Грехи тяжки, вино не налито. Ах, батюшки, вот не ждали-то. Вино-то если нет, пойду взгляну. Для таких гостей, как не быть вину, как не выйти вино для дорогих гостей. Так ты вставай, давай, крутись, потей. Пробка вынута, да вино налито. Ах, батюшки, вот не ждали-то. Пробка вынута, да вино налито. Ах, батюшки, вот не ждали-то. Не дай.
не взял с собой рубля, как быть со мной? Хоть ной, не ной, конфуз сплошной. У меня нет рубля, как быть со мной? Не положено мужчину целовать на дармовщин. Здесь за каждое люблю, накладите пару рублю. Еще вина налей, налей, целуемся на 100 рублей. Еще любовь не вся, не вся. Этому дому. Каким ветром, суды, Павлина Политович? Гуляй, его обедать еду с милашкой вот с этим, с Пыжиковым. Мимо ехал и заехал. Так, сударь, так. Чем почивать прикажете? Кучеру вина стакан, да пусть не откладывает, я поеду скоро. Гришка, не давай, он молча. 16 уже. Ничего не надо, у меня свое есть. Гитару вот разве что, побренчать со скуки. Забывать нас стали, Павлин Ипполитович. Заспесились, право, заспесились. Да какая спесь, Евгения Мироновна, не то говоришь. В нашей стрепни что-нибудь отведайте. Прикажите хоть грибков и жарить. Пожалуйста. Ну, жарить, ступайте. Аннушка. Ну что у меня за характер такой? Сразу врозь, фух, и кончено дело. Да чего же так? Угу. Это уж я про то знаю. А, как влюблен был. Тебе сроду так не влюбиться. Напрасно вы так думаете. А вот уж дудки. В тебе душа коротка. Благородных чувств мало. Во мне искра есть. А в тебе нет? Ну, пойдем выпьем, душа моя. Я ж лихой парень, кавалерист, как есть, рубак, пьяница. А благородный человек. А вот и санте, мон ами. Приговором не смириться Ходоку и терпеть ему досаду и нести большой урон, но путем вести осаду не приучен с младу он, не приучен с младу он. Смири, Ходок, смири свою гордыню, коль хочешь взять гранитную твердыню.
бы что бы, кто бы что, кто бы что бы не болтал, но порою слабый пол — это крепость Гибралтар. Я ведь руки у нее целовал, на коленях стоял перед ней, жениться хотел. О, какая любовь была. Однако, услыхал одно только слово и как рукой сняло. А от кого же ты услыхал это слово? Да, от одного верного человека. А ты с ней поговорил? С какой стати? Нет, я по-благородному. Пренебрег и кончено дело. Все же тебе с ней надо бы объяснить. Да я, признаться, женских слез не люблю и... Однако ты же на коленях стоял? Стоял. Теперь у меня другое на уме. А, значит, ты совсем от Аннушки? Совсем. Так надо мне за ней поволочиться. Что? Поволочиться. Брат, ступай-ка ты к Гуляеву пешком. Как же, ведь ты мне помнишь. Пешком, пешком, много о себе думаешь. Ну я же шучу. То-то же, шучу. Ну и я шучу. За что, Павлин Ипполитович, загубили вы жизнь мою? Кес-кесе, любезный друг. Гришка! Гришка, входи! Дробь, дробь, говорят тебе! Скоро я тебя под лица выучу. Да мне, сударь, самому до смерти хочется поскорей. Пока бы меня с малолетства. Извольте, сударь, играть! Почаще, сударь. Ну, молодец. Трубку. Я, Павлин Ипполитович, жизнью расстаюсь. А вы? Бесчувственный ты, Дон Жуан. Много ты в чувствах понимаешь. Напрасно вы так думаете. Пожалуйте, господа, грибков отведать. Чем богаты. Господа, позвольте с вами компанию иметь. Что? Позвольте с вами компанию иметь. Пошел вон. Петр Матвеевич, хозяин. Петь, я сам могу соответствовать, я сам никого не хуже. А ну-ка, хозяин, давай сюда, шампанского. Я петь буду. Кому пышку, кому сушку, мне бараночку. Кому чарку, кому кружку, а мне лоханочку. Уйдешь ты или нет? Сказано, убирайся! Что за Петя? А, купщик знакомый. Пятый год мимо нас ездит. Всегда заезжает. То-то ты чай их обираешь. М? Подпоишь да грабишь. М? Не те нынче времена, чтобы грабить. А другой сопротивляется. Не хочет, чтобы его грабили. Так и попридушить можно. М? Этого напрасно. Вот старину, говорят, по этой дороге так дела делались. Место бойкое. Сами знаете. Ну-ка, садись к столу, расскажи. Едут 100
Петербурга торгаши обсуждают барыши. А заезжайте к нам на двор, а на чаек да разговор. А вот заехали на двор на приятный разговор, затворились ворота, вся добыча заперта. Позабыли торгаши, хороши ли барыши, суетятся, гомонят, а их режут, как ягнят. А вот один в дыру пролез и бежит деревни в лес, а соседи тут как тут гостя под руки ведут. Ой, пастух, не уберет твой ягненочек убег. Тут кудлатого купца и дорежут до конца. Вот смех, ой, грех. Вот смех, ой, грех. Никак тебе жаль того времени? Да не то, что жаль. Ой, грех, старина! Давние времена, необразованность какая, перерезут их хана. Пора нам. Да уж пора. Гришка! Лошадей. Я помогу. Ранна! Аннушка! Где вы там? Гостей провожайте. Доброго пути, гости дорогие. Оровар, мадам. Пора нам. Ступай, милашка. Ах, да, расплатиться? Ах, да, да, да. Когда же опять-то? Сегодня, часа через три. Прощай, мой милый. Красавчик мой писаный. Прощай, красота моя. Thank you.
Выкормил? Да, выкормил. На, выпей. Ганзей из Кубарского. Веселей поедешь. Ну. Удоил? Сами дали. Бей. Да выпью, на землю не вылью. А, пей все, ни свое не жалко. Ага. А что, купцы? Встают, встают. Небось, чаек с кизляркой пьют. Покуда соберутся, угару наберутся. И здесь до самого утра коней закладывать пора. А ты не больно-то спеши, тогда и будут барыши. Да мы спешить не мастера, коней закладывать пора. А ты не больно-то спеши, тогда и будут барыши. Крепок тарантаста. Да новый, точно слитой. Не нашинских мастеров работа. А надо починить. Да это ж новый тарантас, хоть на Урал, хоть на Кавказ. Хоть месяц езди, не чиня, Туреччина, Немеччина. Туреччина, Немеччина, так надо починить. Так у него ж отличный ход, зачем людей водить в расход? Ты дурака-то не валяй, заладил ровно попугай. Туреччина, Немеччина, так надо починить. А много ль дашь? Не знаю сам, по барышам тебе и дам. Ты завсегда имей в виду, я ямщика не подведу. Бумажки, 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 бумажки. Так надо починить, так надо починить. Такой хороший тарантас, хоть на Урал, хоть на Кавказ. Хоть месяц езди, не чиня, Туреччина, а Немеччина. Так надо починить, так надо починить. Ямщик! Хозяин! Закладывай! Лошадей! Ступай! Ой, господа купцы, воля милости вашей, а так что ехать нельзя. Как так нельзя? А так, колесо расшаталось. Стало быть, его надо перетянуть. А что ж ты прежде-то? Да. А что я прежде? Вы-то сами где были? Где? Спали. А не что я могу вас беспокоить. Разговор тебе вильный, чтоб сейчас было готово. Да. У меня такое расположение, чтобы ехать. Да, оно, конечно, можно ехать. Чего ж не поехать? Но оборони бог греха. Я же посередке леса ночью. Сядем. А? Как сядем? И думать не моги. Не надо. А я про то и говорю. Место-то бойкое. А вот посмотреть пойти, не врет ли он? Да. Посмотреть пойти? А? Да много ли ты знаешь? Я же тебе говорю, при езде колесо скрипит. Стало быть, оно расшаталось. А ли вам рубля жалко? А еще купцы? Да. Ну, чини черт с тобой. Слышь, я чини говорю. Сколько денег надо? Так кузнец, уж он-то знает. А теперь еще, с вашей милости, надо на водку. Машинки, ну на. И чтоб живо мне
Ой, не путевый. Да это уж без сумления. Вот и ладно. Да. За тобой кто следует? Так это, Стегней, в корню серое. А, знаю такого. Когда из Покровского? Сразу отобедавши поедут. В Опенкином лесу будут к вечеру. А, отобедавши, значит, пьяный. И второе. А? Чемоданы у них сзади нескладно привязаны. Так. А? Савраск в поле? Поле. Пригони до овса задай. Пусть хоть всю меру съест. К ночи, что ли, стрижаться-то? Припасать что? Сам припасу. Найди. Инструмент проверю. Готов? Гудит. Я подожду, ты ступай. Почему ты плачешь? Кто тебя обидел, а? Иди прочь, без тебя тошно. Что же за барыня такая? Пойди вон к Евгении, она ласковая. Ты цени, моя обхождение купеческое. Ты вот это вот видела, а? Господи, что ты делаешь? Убери деньги. Ради бога, убери. Не то быть беде. Петр Мартынович, убери ты деньги. Езжайте вас греха, пока заступила. Зачем я здесь погулять хочу? Хозяин, хочешь цел быть, прячь деньги, да поедем. А то с головой простись. А? Верно он говорит. Какой же ты дурак, как я погляжу. И жалеть-то тебя не стоит. Место, видать, не зазря, а бойким прозвали.
Была бы честь предложена. Постой. Оставь штук 4. Зачем? Стало быть, надо. Зачем? Один я возьму, 3 оставь на столе. А зачем? Хозяину. Не собирайся сейчас. Все. Понял. Ушел. Разоренный! Ямщик! Че? Ты ж не носил колеса в кузню? Колеса? Нет, не носил. Запрягай, поедем. Так это, как сказать, я... Вот это видишь? Как тронешь, так сразу и получишь. Ну, я хоть сейчас. Постой, иди сюда. Говори за ту же цену. Только правду говори. Хозяин на руку не чист? Как сказать... Поговаривает. Во фронт передовой! Ну? Поговаривает, будто опаивает, а потом оберет, да и в шею со двора. Че мне с тобой пьяным возиться? Да черт его знает, может и врут. Ну как? Ну ступай, ступай. Слыхал, Петр Мартынович? Хозяин! А хозяин? Что, прощай? Куда заторопился? Погости у меня. Не надо. У меня шампанское для тебя припасено. Не надо, захотел, ты поехал. Возьми один за угощение, я оставлю на столе. Миранна! Ножку. Ну. А ты за ласку остальные. Спаси тебя Бог, Петенька. Прощай. Сокол мой ясный. Молодец, раз прекрасный. Родимые! Прощевайте, гости дорогие! Господа, соскиснились! Беленые, что ли, объелись? С чего так вдруг? На! Он тебе деньги сыпал. Много дал? Он за ласку деньги платит. А от меня ему ласки не было. Да у меня ни для кого особой ласки-то нет, окромя как для мужа. Да полно. Так ли? Да ты 20 раз мужа-то обманешь, пока он эти деньги проклятущие считает. Кабы им глаза-то разул, кабы им я только своими глазами видела. Вот на этом самом месте. Что? Ой. Ну, договаривай. Да не слушай ты, Ермолович. Ну, начала так, договаривай. Ну, я догадалась, об чем речь. Сама расскажу. Делов-то. Говори. Нет, то смех. Ну, право, смех. Я уж бог знает, что подумала. Что вертишься-то? Ой. Говори толком. Ну, провожали мы тут давеча барина. Бегу я от сени. Ну, он хватит прижал меня. На. Тут она выходит. Он ей в насмешку поцеловал меня. Он меня не видел. И ты меня не видела. Ой, видел. Что-то смех у тебя не смешон выходит. Шалишь, лукавишь. А ну, сказывай, Анна, как на самом деле было. Барин Беловидов едет. Да что у тебя. Ну, Евгения, ходи доглядывайся. Даром тебе не пройдет. Что я? Радуйся, змея. Муж тебе больше верит. Тешься победой, гадючье отродье. Ты давно уж не желала погибели, змея. Только поверь, не на ту ты напала. У меня ты не жала, иначе я не я. Нет, нет, ни за что. Нет, нет, никогда. Подолая одного мужика, не целуют по двое. Муж поколотит, к дружку приласкалась. Вот и вся твоя погибель, блудливая змея. Мне ты и вправду погибель досталась. Ничего мне не осталось, лишь матерая земля. Нет, нет, ни за что. Нет, нет, никогда. Гадина одного мужика.
поводья, попридерживай поводья, голубушка моя. Бы не попал, покатил бы немножко. Помяни, Господи, царя Давида и всю кротость его. Преподобный Максим, укроти сердце раба Бакола. Ой-ой, не подходи. Это еще почему? Заловка злодейка. За нами подсмотрела. Да муж все рассказала. Плохо твое дело. Ты за ус себя дергай. За ус подергивай. Никак ты с перепугу рехнулась. Бедовая ты баба. Ваше барин балагур, но мне не можно. Мне не можно и не нужно. Ведь не девка я гуливая, осторожно. Я стыдливая, я замужняя. Вам-то шуточки, а мужу огорчение. Да с чего же он огорчается? Придает он вашим вольностям значение. И угрюмится, и печалится. Отведи им глаза, отведи ты беду. Отведу. Обнимай эту дуру всех на виду. На виду. Ой, бедовая баба такая по мне. Отведи. Отведу. Отведи и ко мне. Ну и баба. Ко мне приходи. Поднесу вам хлеба, соли, чаю, кофе. Вот и пей свой чай, не проказничай. Так зачем же, сударь, шарите под кофтою? Вы же барин чай, не приказчик чай. Захотите, вас как нянька прибаюкаю. Вам прислуживать я и рада бы. Так зачем же, сударь, шарите под юбкою? Я же с шуткою. А не надо бы. Ушел. Вот он ночью уедет. Куда? На разбой, что ли? А кто его знает? Так ты и приезжай. Отлично. Такой же зуд, да боюсь, меня собаки загрызут. А муж, муж, объелся груш, пузо пучит, а голубке мил душа голубчик не наскучит. Жди. Я и не знал, что ты такая сердитая. А что это Аннушке не видно? Хоть бы поболтать, пока лошади отдохнут. Ты должна на озеро пошла, ленивица. А дела-то все на мне. Ой, только вы мужу не говорите, что я вам выговаривала. Он, пожалуй, рассердится. Не скажу, не скажу. Ой, Ермолаевич, перепугал. Я тебя не заметила. Когда взошел-то? Ну, ступай, хозяйчик.
Вот ты. Лошадей отложить, аль нет? А, не надо, пусть так постоят. Какая жена-то у тебя строгая. Умна, что ли, очень? Уши не разберу. Боишься, что жена умнее тебя будет? Не то, что умней. Вороватей. А ведь должно быть скверно, когда жена обманывает. Ты как думаешь? Что хорошего? Да ведь каков муж? Вот я тебе притчу расскажу. Был у меня приятель, человек богатый, нрава крутого. Вот стал за женой он замечать, вот стал за женой он замечать. Дело неладно, дело неладно. Ага, вот раз он жене-то и сказал: прощай, еду в город на базар, прощай, до свидания, ангел мой. А сам огородами домой, а сам загляну к жене в окно, а там за окном-то не темно, а там за окном-то огонек, у жены-то гостенек. И что же он, сударь, сделал? Что? А вот что. Дал парню уйти, выждал поры до времени, а сам: здравствуй, здравствуй, ангел мой, я тут воротился я домой, а сам сам пошел, пошел в Авин, а там натопил его один. Потом говорит жене: пойдем, Авин житным хлебушком набьем. Пришел с подлой шельмою вдвоем, там сжег ее живьем. Ой, грех, а на дворе щенок скулит, вот смех. Из-за вина дым валит, на той решетине жердяной муж квитается с женой. Вот смех, ой, грех, вот смех, ой, грех. Ах, Дарья моя, кофта дареная, необразованность какая, баба жареная! Вот так. Судили его? А кто же видел? Кто докажет? Сгорело. И все тут. А по-моему, и судить-то не за что. Моя жена, я в ней властен. Ой. Обижайте. Вы же любите другую. А меня от скуки целовать хотите, да? Не пойму я вас. Да я сам себя не пойму. Прости меня. Что же вы со мной делаете? Я ведь живой человек, я ведь с собой совладать не могу. Ты это какой? Я уже про любовь вас не спрашиваю. Какая любовь-то? Размечталась.
укори ты его, не жури. Знай, журба ему скоро наскучит. Не цепляйся, молю, к журавлю. Без журбы он вернее разучит сладко звучное слово. Страстью дрожит камышинка, томной слабостью тянет реки. Где любовь, там простится ошибка, там не станут бронить за грешки. Если смотрит журавушка нежно, если цапля нежна, значит, оба учили прилежно сладкозвучное слово «люблю». Павлины Политович, ах, Анна Ермолаевна, обманули, Бог с вами. Если теперь обманет, Бог вас накажет. Совет да любовь. Ну, прощай, Аннушка, я сейчас уеду, а через два дня приеду. Гришка! Лошадей. Один момент. Ну... Прощай, хозяйка, прощай, хозяин. Прощай, Аннушка, милая. Ну, кланяйся жене в ноги. А то шипел давеча на меня, как змея Василиска. Вперед, зачти. Ой, ой. Эх! Курлыка в келье ледяной. Воротись, крылатый, и меня сосватай, и меня сосватай. Нету, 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 нету терпежу. Все глаза в окно, в оконце прогляжу. Не лети далеко, колесо. Хотелись мои золотые дни. Голова кружится. Жизнь ты моя. Никогда я так не любила тебя, как теперь. Нет моей воли над собой. Счастье мое и погибель моя в твоих руках. Пожалей ты меня, бедную.
девки, ой, вы бабы, проклятые враги. Ваш мадмон запомнит, какой хоть Степану, да не обидно, не отцу. А я купец, я не спу, какую хоть мадмон запомнит, какую хоть Степану, да не обидно, не отцу. Иван, прими вправо, снесет же с дуру. Сигни, ты цыган любишь? А ну их. Не русский ты какой-то человек, Сигни. А я вот их страсть как люблю. И я. Сворачивай. Ну, пошел. Эх, погоди. Всем пахнет мятой, дух мятый, сок не смят. Из тумана капли мёд, рыжий чалый друг жеребчий, все печали друг залечит. Ты бежи, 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 добычка моя, в петлях тенета на мои болота. А на море океане, на реке Иордане, бел горючка, бел горюча лады, тебе камень все едино, ты добычу наведено. Общие ямы, а на мои капканы. Ты гони, гони, гони добычку мою, ты гони, гони, гони добычку мою, зайца енота на мои болота. Генерала с денщиком, а купчину первой гильдии, да с полным кошельком, да с полным сундуком. Кто камень не изгложит, ни который человек, ни век его век, ни век его век. Отговор не превозможет, ни который человек, ни век его век, ни век его век. А ты бежи, бежи, бежи.
пьяницы, расщеплись наши дрованицы. Раскуплявый залитой, ай, разжеланный золотой. Не забывайте, Россия! Ай, разжеланный, ай, золотой. Едут, кажись. Стой, сучье племя! Кому душа дорога, забри! Лишь не рассыпь, шелупонская! А ну, слазь! Да он пьяный, как пенек. Стоять, мощь. Катюшечка. Сиди. У дьявол. А купец-то? Пустой. Ни кошелька, ни чемоданов. Кто-то до нас расстарался. Нехресть. Да. Цвет алого, жар полуденный, цвета белого. У вечерних зорь сразу все цвета, у полуночи чернота. У меня ль кольцо, я самоцвет нефрит, нитка жемчуга, сразу все цвета, а глаза мои чернота, чернота. Тонок, тонок на реке ледок, ходок, ходок, ходок по льдку, вазок, всюду мгла детина не блеснет, луна под твоим воском западня черна. Тонок, тонок на реке ледок, молот, молот, молот туда ездок, нет дороги, нет пути, детинушка, все равно свисти хворости. Погоняй, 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 погоняй! Стоять, милые. Там. Барин Миловидов, ты разве еще кого ждешь? Кого же мне ждать, кроме тебя? Эка обидчик. Я уж думала, что не приедешь. Ночью.
Да уж больно ночь темна. Ну, муж уехал же? Уехал. Ну, так и я не маленький. Душа радость не вели волчихой выть. Приходи ко мне на ноченьку побыть. Душа радость у меня такой же зуд. Да боюсь, меня собаки загрызут. А зазябнешь, мой хороший, мил пригож, ты мне рученьку за пазушку положь. Я за пазушкой потискивать люблю, да боюсь, что от задора нашумлю. Полюбуйся, как я в осеньках хожу, не по бархату, по острому ножу. Ворог изверг свору выпустил во двор. Ну и ладушки, не пойманный не вор. А знаешь, для кого темные ночи хороши? Для кого? Для воров, да любовников. А? Нам с твоим мужем стал быть на руку. Ох ты, проказник. Вот и ж точно, что любовник. Всякий, кто на тебя взглянет, сразу скажет: любовник. А ты что ты мужа вором зовешь? Ну а куда же он ночью уехал? Да че в казенном лесу дровец порубить? Ну так все ж таки воровать. Да не, что это воровство. У всех так заведено. Погоди. Гришка, Иван, вы здесь? Здесь, сударь. Лошадей за кузню и ухо держать в остров. Слушаюсь, сударь. А Анна в светелке? А тебе-то что? Тебе-то что, зависные твои глаза? Что не толкуя, а мне жаль ее. Меня пожалей. Как-то совестно. Эка невидаль. А ну, как муж воротится? А я услышу. Молодец. Я таких люблю. Ну и пойдем, сокол мой ясный. Я тебе там и венца, и закусочки приготовила. Вот любопытно узнать, что у женщин на уме. А, да то же, что и у вас. Ну, нет. Вот, например, за что ты меня полюбила? Как за что? Ты красавец писаный, а я не столб каменный. Второе дело. Спокойно жить скучно, а то ты мужа ты боишься и увертки разные придумываешь. И дружку рада, когда увидишь. И все кровь-то волнуется, и всякий час в голове забота есть. Тут и жизнь, по-моему. А по-твоему как? И по-моему-то. Ну и пойдем скорей. Ну и тише. Зря цельную меру овса. Сам раз кискормил. Увихаемся. Узнаю, кто на нашей дороге руки распускает. Убью! Знать не один ты такой расторопный. Инструмент в телеге? В телеге. Пойди спрятаться от греха. Обыска, что ли, боишься? А то что ж,
Нагрянут, загребут за чужой грех. Так пойдем уберем. Нет уж, я один. Я что ли покажу? Так ведь мы вдвоем. Показать не покажешь. Все-таки здоровее. Мне показалось, кто-то ходит. Батюшки, лампа горит. Сохранись где-нибудь. Пойду лягу, будто сплю. Хозяин. Кто еще? Гости у нас непрошены. Вор, что ли? Убью. Хоть на ком сердце сорвать. Воры не воры, а и недобрые люди. Где? В избе, что ли? Ты подле хозяйки поищи. Я дверь-то открываю, а он там. Вино пьет. Кто? Барин Миловидов. Ну, барин, держись. Что ты, что ты? Ты себя береги. Не подвертывайся мне под руку, когда я за дура войду. Ах ты, Господи. Так вот ты с кем. А ты что думал? Что ж ты врешь-то? Всю внутренность не надорвал. Пласнуть бы тебя хорошенько. Да ну тебя, ровно сумасшедший. На своих мечешься, а под носом ничего не видишь. Я умираю. Ну вот уж прямо и умирать. Только не уходи от меня. А изволь, изволь, я посижу. Ты откуда явился? Я явился. Твоя милость, какими судьбами не в указанные часы по чужим дворам жалует? Был на охоте, да припозднился. Вот и заехал. Так, стало быть, тебе теперь еще верить надо? Как хочешь. Жена где? Спит, должно быть. Что же ей больше делать? Ступай ты, а я с больной посижу. Да уж не в голюшки играть. Аннушка, ну, скажи пока ради, что с тобой? Скажу, не утаю. Только мне нужно прежде тебя спросить. Спрашивай что угодно. Голова кружится. Так вот, ты меня любил? Ты сама знаешь. А теперь разлюбил. Только ты не обманывай, когдавеча. А ты считаешь, я даром тебя обидел? Даром, Павлин Ипполитович. Ты всего-то мне не сказала. Чего всего-то? А то, что любовник у тебя был, что и теперь ты с ним видаешься. Да что ты? Что ты? Да и слова-то такого не знал на тебя, любовник. Так меня обманули.
Как хочешь, так и думай. Мне теперь все равно. Не говори никому. Я отравилась. Что? Что? Боже мой. Чем, когда? Ну, говори скорей. Вон там, в шкафчике. Эй! Эй! Где вы там? Батюшки, да что это с ней? Отравилась. О! Дьяволовы этакие. Да у нас травиться-то нечем. Он на шкафчик указывает. Так это все вздор, что ты мне наплела. Все неправда. Все неправда. Все неправда. Повесить тебя мало. Горяч ты больно. Шум поднимаешь из пустяков. А тебе уж и душегубство нипочем стало. Какое душегубство? Кто я загубил? Хочешь, при тебе выпью? От этого не умрешь. Поспит часа два. Дня три голова проболит. Ха. Понимаю, так это то, чем ты проезжающих поишь. Это уж мое дело. Ты докажи прежде. Ну, обрадовал ты меня. Я ее теперь от вас домой заберу. Бери, пожалуй. Не больно-то нужна. Аннушка, милая, милая. Спит. Так ты, стало быть, жениться хочешь? Да уж, нас теперь и громом не расшибешь. Ну и слава богу. Так, ну, хозяин, я человек военный, простой. За любовь твою да ласку, хочешь, скажу, зачем ночью приезжал? Говори. Ой, что ты? Что это баку кольнуло? Так говорить? Говори, слушать будем. А, нет, я лучше в другой раз. Нет уж, коли начал, говори. Ну, насильно не заставишь. Захочу, скажу. Говори, барин. Нет, ты сердит очень. Я тебя боюсь. Не дразни, барин. Говорю, тебе не дразни. А вот этого не хочешь? Стойте здесь. Лучше уж мы с тобой честь честью простимся. Иван. Сударь. В полчаса домчаешь. Духом докатим. Чтобы очнуться не успела. Берите свою барыню и несите. Хотя нет, постойте. Я сам. Ну, прощай, хозяйка. Прощай, хозяин. Ты за женой-то поглядывай. Место у вас бойкое. А не твоя забота. Вперед меня не забывай. Я найду, чем угостить. Ну, так ведь и я без гостинца-то не езжу. А тебя дома не будет. Хозяюшку застану. Побалагурим. Мне слухи были сроду, слова не так и потом. Лапушка моя. Yeah!
языками чай начесались, а наплясались, да напелись. Ну-тка, детинушка, лихой ездок, не гляди, что тонок молодой ледок. Полынья черна, студена река, все равно езжай, кони ждут ездока. Все равно запрягай, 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 запрягай! Темит, темит, выколи глаз, свистит в ушах, свистит беда. Эх, понесло-то, родимые, нас, куда лечим, летим, куда? Родина, логово, города, село, ни огонька на всей Руси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Долго детина снаряжал коней, а запрёг коней, так езжай по ней, по родной Руси. Поезжай, не трусь, поспешай, не трусь, хоть во мраке Русь. В раз не добраться до могучих гор, то все топь трясина, то дремучий бор. Где широк простор, там страшней гульба, то великий пир, то погибель. Все равно погоняй, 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 погоняй! Темень-то, темень-то, выколи глаз, свистит в ушах, свистит беда. Эх, понесло-то, родимые, нас, куда лечим, летим, куда? Родина, логово, бордо, село, ни огонька на всей Руси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Эх, понесло, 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 Господь спаси. Понесло, Господь спаси. Эх, понесло, понесло, понесло.